Поэтому Ленин говорит, что план приняли, нам надо его реализовывать. И чтобы, значит, это не потонуло в согласованиях бюрократических, мы преобразуем комиссию ГОЭЛРО в Госплан. Инициатива наказуема, сами придумали, сами реализуйте. А чтобы вы могли это делать, мы наделяем Госплан совершенно исключительными полномочиями. Он может заставлять все остальные наркоматы действовать в соответствии с этим самым планом ГОЭЛРО. Но на самом деле все было немножко не так просто, потому что сразу после создания Госплана Ленин пишет Крыжановскому, что цельный план сейчас для нас бюрократическая утопия, поэтому 9/10 всех сил бросайте на план хлебозаготовок, вот который текущий. Потому что опять мы попадаем в ситуацию, когда надо все время тушить пожар. Вот у нас везде обязательно где-то что-то горит. Вот мы в таком режиме существуем годами. Поэтому план ГОЭЛРО — это прекрасно, пусть он у нас остается вот такой вот как бы задачей фоновой, но 9/10 сейчас на план хлебозаготовок, и он должен быть готов к лету. Крыжановский с Госпланом этот план делают, но Ленин, посмотрев на Крыжановского в момент сдачи вот этого плана хлебозаготовок, первого детища нового Госплана, говорит, что что-то мне это вообще не нравится, и отправляет Крыжановского в принудительный отпуск на месяц. И у него, в смысле у Ленина, есть такая интересная приписка, что председатель Госплана совсем износился, и его надо подлатать. То есть там такая вот немножко машинная лексика о том, что вот как бы есть фабрика по как бы воспроизводству людей, и, там, по ремонту людей, и надо вот председателя Госплана обязательно подремонтировать. Поэтому вот весь нэповский период Госплан учится делать все более и более глобальные планы. Сначала это планы отдельных отраслей, потом это то, что называлось контрольные цифры, это планы на 1 год. Контрольные цифры, потому что это еще не был такой вот глобальный план, кому куда бежать, а это были лимиты ресурсов, когда отраслям говорилось, вот мы вам дадим таких ресурсов не больше такого-то предела. Зная ваш предел, пожалуйста, сами сделайте план для ваших заводов. Надо понимать, что вот некий такой карикатурный образ планирования до гайки, когда вот в Госплане делается план, там каждому работнику, во сколько ему проснуться, там, значит, там, сколько ему пить кофе, там, во сколько ему дойти до завода, сколько гаек надо сделать за смену. Это именно карикатура. Так никто никогда не пытался планировать. Во-первых, потому что это невозможно, а во-вторых, потому что в советском планировании, несмотря на его централизованность, все равно были заложены идеи вот такого демократизма, соучастия исполнителей. Госплан определял вот именно общие пропорции, которые позволяли надеяться, что в экономике не возникнут дисбалансы. А наркоматы или там тресты, каждый на своем уровне, должны были конкретизировать эти планы, ну, по той же самой схеме. То есть мы вам даем лимиты, зная, сколько вам дадут ресурсов, сделайте производственную программу. Дальше там наркомат делал программу по трестам, тресту приходила программа и говорилось, конкретизирую ее по конкретным заводам. На завод приходила производственная программа, директору говорилось, конкретизирую ее по цехам. То есть это была такая вот пирамида планирования. То есть это не то, что Госплан вот пытался за всех все решить. И каждая из следующей контрольные цифры были более подробные, потому что развивалась статистика, накапливался какой-то опыт, и первая пятилетка на самом деле была далеко не первой, она была, по-моему, 4-й по счету, только Госплановской, потому что помимо Госплана продолжал существовать Высший совет народного хозяйства, первый орган хозяйственного управления, созданный сразу после революции, который постепенно превращался в наркомат промышленности. И он составлял собственные пятилетки для промышленности, а Госплан на их основе составлял пятилетки для всего народного хозяйства. И у них была такая своеобразная конкуренция, потому что, опять-таки,
иногда вот советскую систему рисуют как такую вот костную, потому что там нету вот этого элемента конкуренции, и раз нет конкуренции, то все спят на рабочем месте. Но если это и было, то это было вот скорее в позднесоветские годы, потому что в начальные годы все время существовали какие-то параллельные структуры, которые друг другу спать не давали. Я рассказывал в НЭПе, когда вот там выясняли, значит, там, что планы могут составляться там наркомфином, могут составляться ВСНХ, могут составляться союзом синдикатов и какими-то другими органами, и все они претендуют на власть. Ну и Газплан с ВСНХ тоже находились в такой вот были такими заклятыми друзьями, как говорится, потому что ВСНХ все время показывал более высокие темпы развития промышленности, чем Газплан. А Газплан пытался говорить, что это нереально, ну, как бы так не получится делать. А ВСНХ говорил, что вы ретрограды, а может быть вообще вредители, потому что, значит, вот вам идея развития промышленности нашими темпами, почему-то вы ее не поддерживаете. Поэтому четвертой по счету пятилеткой, только газплановской, был тот вариант плана, который мы знаем как первую пятилетку. И этот план, он корректировался уже после утверждения в сторону еще большего повышения, потому что, опять-таки, каждая новая пятилетка вызывала ожесточенную дискуссию о принципах планирования. И вот конец 20-х годов — это дискуссия, получившая название вот спор между генетиками и телеологами. Генетический принцип, то есть вот такое развитие с опорой на то, что у нас есть. Они говорили, что мы тоже за индустриализацию, но надо учитывать наличные ресурсы. Вы не можете прыгнуть выше головы. Телеологи говорили, что если мы будем ориентироваться только на наличные ресурсы, то мы будем просто восстанавливать пропорции дореволюционной России, и никакого скачка мы не получим. Это раз. А два, какие эти ресурсы, мы на самом деле не особо знаем. Это было правдой, потому что состояние статистики было не очень хороший раз. И два, телеологи уповали на то, что сейчас у нас власть рабочего класса, и вот трудовой энтузиазм народа, освобожденного от ига капитала и от ига царя, посчитать нельзя, потому что до этого никто это так не делал. То есть мы действительно не знаем, как это будет. И вот фактор энтузиазма опять у нас возникает как составная часть плана, потому что на ту пору действительно не было способа с точностью до копейки или там до доли процента посчитать, вот на 20% в год мы можем вырасти, а на 21% можем, вот кто скажет. В планы закладывалось определенное повышение эффективности производства. То есть говорилось, сейчас мы тратим 20 часов на то, чтобы выточить какую-нибудь там, не знаю, стальную болванку. А мы заложим, что через 5 лет мы будем тратить 15 часов. Спрашивают, почему 15? Ну вот мы считаем, что рабочие начнут работать лучше. Говорит, а почему вы считаете так? Ну, потому что мы самим рабочим объясним, что это надо. И они проникнутся и будут работать лучше. Но я сейчас немножко утрирую. Конечно, там учитывались и технические соображения, потому что, как и план Гойл-Ро, который базировался на понимании, что дает электрификация, так и первая пятилетка базировалась на понимании, какие новые технологии в мире уже есть, и насколько скакнет наша промышленность, если их внедрить у нас. То есть это не было гадание на кофейной гуще. Но там присутствовал очень сильный элемент, связанный именно с тем, насколько вот трудящиеся советской страны могут напрячься. Это раз. И второй момент, насколько быстро они будут учиться, то есть вот за сколько можно ликвидировать неграмотность. Вот какой формулой можно вот посчитать, вот за полгода человек может научиться читать, а за 7 месяцев может, а за 5 может? Вот кто это может заранее определить? Я сейчас выступаю немножко адвокатом телеологов, потому что я понимаю, что
вот фраза, что у нас энтузиазм рабочего класса — это самостоятельный фактор производства, она сейчас может звучать немножко непривычно. Но я объясняю, что в тех условиях под этим были определенные основания. Поэтому первая пятилетка принимается в двух вариантах — отправным и оптимальным. Отправной — это как бы наиболее вероятные условия. Оптимальный — это благоприятные условия. Конечно, там благоприятные условия были не только в части энтузиазма, но и в части урожаев. И вообще, почему пятилетка, почему 5 лет появилась? С одной стороны, 5 лет — это вот тот срок, за который можно достроить завод, то есть мы можем планировать цикл капитальных вложений на 5 лет, потому что за год мы не достроим. А второе, 5 лет — это тот промежуток, на которых взаимно нивелируются колебания урожайности. У нас может быть там 2 урожайных года, потом 2 неурожайных. Поэтому, или наоборот, сначала 2 неурожайных, мы вот сделали двухлетний план, а он у нас сорвался, потому что не повезло. А в пятилетку мы можем заложить некую среднюю урожайность, и она у нас там плюс на минус такой и получится. То есть это вот какой-то горизонт, на котором можно планировать и цикл капитальных вложений, и на котором мы можем планировать и сельское хозяйство тоже. Но вот несмотря на все вот эти дискуссии, несмотря на давление со стороны ВСНХ, даже вот этот вот четвертый, по сути, вариант пятилетки, принятый в двух вариантах, извиняюсь за тавтологию, даже его начинают почти сразу переделывать в сторону повышения. Во-первых, вот этот вот оптимальный план, который вообще-то оптимистичный, его начинают считать базовым. То есть говорится, что вот наиболее вероятный нам не интересен, нам интересен, когда все хорошо. А во-вторых, даже его начинают повышать. Почему его начинают повышать? Его начинают повышать, потому что вот план первой пятилетки никакой ускоренной коллективизации заложено не было. Ну, то есть она была заложена ускоренной, но она была типа вот 15% хозяйств у нас будет коллективизировано к концу пятилетки. А 29-й год по тем причинам, которые я обозначил чуть выше, получается, что нам надо коллективизировать крестьян прямо сейчас, не потому, что это повысит производительность труда, потому что нам пока нечего им предложить в плане там, тракторов, удобрений, агротехники, а потому что с колхоза проще собрать тот объем зерна, который нам необходим, чтобы у нас появились в будущем эти трактора и эти удобрения. И пятилетка начинает переделываться как раз в сторону развития сельскохозяйственного машиностроения. То есть буквально по-живому в 1929 году в план пятилетки добавляют несколько новых тракторных заводов, которых там изначально не было, потому что ускоренная коллективизация — это, конечно, волюнтаризм, но как бы люди, которые ее делают, они понимают, что крестьянам надо как бы давать что-то взамен. И поэтому возникают дополнительные эти тракторные заводы. И, соответственно, поскольку завод он не в вакууме стоит, то для него нужен там дополнительный металл и так далее, то есть по всей производственной цепочке. Поэтому планы очень сильно завышаются, и очень сильно усиливается нажим. Как раз вот эта вот агитация за то, что пятилетка — это очень важно, это действительно очень важно, и в ней есть несколько факторов неопределенности, которые влияют на ее успешность. И эти факторы во многом зависят от того, как будет работать каждый работник. Поэтому вот всеми художественными средствами, всеми средствами там, агитации и пропаганды, все они начинают работать на пятилетку. Если 20-е годы мы говорили, что это такая вольница, когда было очень много вариантов, каждый мог предлагать вот, там, свой путь движения к коммунизму, то сейчас остался один вариант, и очень важно, чтобы все силы были вложены в пропаганду этого одного варианта. Поэтому план приобретает совершенно исключительное значение не только как программа развития промышленности, но и как
некий лозунг, под которым проходит вся жизнь людей, творцов первой пятилетки. Потому что то, как они будут работать, то, как они будут учиться, то, как они будут ликвидировать неграмотность, то, как они будут осваивать иностранную технику, а иностранная техника приходит с инструкцией на иностранных языках, которые никто, не знает. Все это зависит от того, насколько они откликнутся на вот этот призыв. И поэтому уже в который раз мы приходим к исключительной важности искусства, в том числе, конечно, журналов того времени.